Всем привет, всем доброе утро. Как обычно, 8:30. На улице, друзья, вы не поверите. Снега нет, все одна грязь, достаточно пасмурно. И сейчас я вам покажу, какая температура на градуснике. Плюс 8 градусов. Это точно аномальная погода, не перестаю удивляться. Такой зимы я не помню. В этом году так вообще сюрпризы за сюрпризами. Ночь в городе, слава богу, сегодня прошла спокойно. Вчера вечером или ближе к ночи бахи слышны были, но очень отдаленно. Ночь прошла спокойно, утром тоже все тихо, хотя сирена уже включалась и не один раз. Синичек сейчас почти не видно. Одна-две прилетят и все. Больше воробьи в кормушку прилетают. Буся крякает, что-то сидит. Что ты крякаешь? Нет уже птичек. Или ты их зовешь? Вороны, смотрю, в земле клювами колупают, ищут себе что-то. В общем, весна и все. Воробушки вот здесь все время сидят, ниже быльца балкона. Один сейчас улетел, сидело двое или трое. И вот они здесь сядут и сидят. Место отдыха. Кормушка полная, они наеденные. Ну, вот просто отдыхают. Сегодня много чего нужно приготовить. Филе буду делать, которое обещала вам. Суп нужно сварить. У меня есть еще баночка рыбных консервов в масле. Наверное, я сварю рыбный суп. И посмотрю, что приготовить еще. Еще не знаю. У меня всегда, друзья, все спонтанно. Я не могу планировать. Если я планирую, тогда я точно не приготовлю ничего. Много дел по дому есть на сегодня. Поэтому все как всегда. В сегодняшнее видео добавляю повтор, где я показываю, как приготовить греночки с творогом. Я называю их ленивые ватрушки. Очень вкусные получаются. Отличные гренки к завтраку. Кому интересно, можете посмотреть дальше. Вчера, друзья, кто-то в комментариях спросил про лимончик. Вот он, этот лимончик. Все отросточки. Я почему не показываю? Потому как мне кажется, он на одном месте сидит. Хотя сейчас вот так смотрю, немножечко, думаю, подрос. Пока вот такой вот. 5 отросточков. Я не трогаю, ничего не делаю. Поливаю редко. Так только, чтобы поддерживать. Думаю, весна придет. Тогда уже и пересажу по отдельности. Листики зелененькие, хорошенькие. Стоит и все. Наверное, он так и растет долго. Почему-то мне кажется. Пока нормально себя чувствует. Ну что, друзья, обещала вам показать массажер в работе. Вот посадила маму на кровать. Потому что полусидя, как она на кровати находится к подушкам спиной, то не получится. Ну вот так вот на руки ей вот сюда продела. Вот поясницу массажирует. Говорит мама, что ничего, да? Да, ничего, не сюда, а руки, говорит. Ну, руки, да, там же для рук вот эти вот. Господи, как они называются? Куда руки вставлять. Сидим, смеемся с мамой. Она забывает, и я забываю. Петли. Короче, петли, друзья. Руки всунули в петли. Руки, ладно. Мама говорит нормально, но выше поднимаем, конечно, у нее остеохондроз, и там же у нее спина, кости уже деформированы на одну сторону. именно правая сторона. Да. И именно правая сторона, в общем, очень больно. Поэтому мы потихоньку, недолго, каждый день чуть-чуть время добавляем. Ну ничего, говорит ничего. Потом пересядет, как обычно.
на кровать полулежа. И тепло идет, да. И туда на шею переставим. Как он дальше работать будет, неизвестно. Ну, и я себе шею делала, тоже ничего, нормально. Режимчики есть не такой интенсивности, есть посильнее. Так что можно выбрать. И подогрев. И тепленько, да, сейчас в пояснице. Угу. Ну, вот так вот он работает. Ничего, тяжелый, понятно. Ну, с моей помощью все делаем. И вот покажу сзади. Мамочка сама уже руками, видите, что делает. Сама его двигает, где ей слышно, где нужно больше, где больней, в другую сторону. Так что быстро всему учится, мамуля моя. Говорит, мне только покажи, я все сделаю. Вот и все, пожалуйста. Вот она сама себе и массажирует, без моей помощи даже. Сейчас вот спина может потом выше поднять, правильно? Вот так поднимаешь выше к шейке. Ну, так приподнимем. Вот шея пошла, пожалуйста. В общем, друзья, скажу вам, неплохой массажер. Сколько он проработает, неизвестно. Ну, хотя бы, пока будет работать, будем делать, да, массажики. Ну и все. Ну, и надо не забывать, что одноразовое. Не, ну понятно, сейчас все одноразовое. Ну ничего, ладно. Все равно эта штука пригодилась, я довольна. Тело.
Буся, ты тело. Так крепко спим, да? Спим крепко. Моя девочка. На все кресло. Конечно, тебе здесь хорошо. В коробочке ютилась. Пришла на кресло, вывалилась. И даже и не посмотрит. Бусечка. А, Бусечка. Гладишь, и все, конца и края не видно. Бусечка. Бусечка. Бусь. Ну, посмотри. Не? Ой, боже. Соизволили поднять свою головку. Да? Ну, посмотри. Сонное царство. Бусь. Ну, давай поиграемся. Бусь. Не? Не будем. Ладно, не буду я тебя трогать. Спи уже. На данный момент, на эту минуту в городе все тихо, все, слава богу, спокойно, нигде ничего не слышно. Все, всем до вечера.